лес в ноябре. Листва почти вся отпала. Но мухоморчики попадаются. Вот такие красивые. Вот они дорожкой. Вон там дальше. Не знаю, охватит, не охватит. И как известно, мухоморы растут вместе с белыми грибами. Вы удивитесь, но это так и есть. Буквально в метре вот такой красавец стоит. Ребята, 1 декада ноября. Вот такой белый, обалденский белый. Смотрите. Вот такой красавец. Вот такой, самое главное, он бодрый. Бодрый.